Мы на 28-м акватерме. Это международная инженерная выставка, где есть отопление, водоснабжение, котлы, камины и много-много-много интересных вещей. Мы сюда привезли нашу новинку Маэстро 2. Давайте послушаем, что люди о нем думают. Большое стекло, большая топка. Прекрасно. Ну, форм-фактор получше, конечно, чем предыдущий. Внешне интереснее. Не, ну печка, конечно, обалденная. Новинка супер, Прометалл, как всегда, рулит. Но это уже не печь, а именно печь-камин. Камин просто выше всех похвал, мы его очень давно ждем. Хорошее решение расположить стекло боковое. Я думаю, что она будет хорошо справляться с задачами, поставленными для этой печки. Камин хорошего качества, выше, чем даже иностранные производители, наверное. Давно мы ждали такую печь, чтобы была не просто как классный отопитель, но и все-таки ближе к камину. Крафт — это не только промышленные дымоходы, но и вот такие вот бытовые серии, выполненные из 316 нержавеющей стали с белым дополнительным керамбланкет. Это керамическое волокно. И вот такой прекрасной черной матовой эмалью на поверхность. И обратите внимание, то, что я уже охрип, много переговоров. Прометалл — это не только завод, который производит печи, но и литые металлические изделия мы тоже можем сделать на своем производстве. И в этом году мы приехали на выставку именно с ними. В 2024 году мы запускаем новую формовочную линию, новый литейный комплекс, что позволит нам выйти на объемы по производству готовой продукции до 350 тонн. Также мы возымели обширные компетенции по мехобработке в ходе изготовления ответственного литья. Ассортимент выплавляемых марок у нас широк, от ЧХ-1 до ЧХ-28 по белым чугунам. Также мы изготавливаем высокопрочный чугун, серый чугун. Наше производство позволяет отливать детали с сложной конфигурацией, что можно было увидеть на элементах конструкции наших печей. То, что очень сложно изготовить классическими методами формовки, это ХТС или ПГС, для нас, в принципе, не является такой достаточной сложностью. Поэтому номенклатура выплавляемых деталей и сложности мехобработки у нас гораздо шире, соответственно, ваши возможности становятся гораздо шире. Наше предприятие обладает полным циклом производства от изготовления 3D-модели, согласования с заказчиком, до поставки в адрес заказчика уже окрашенных деталей.